Приехали на рыбалку. Не знаю, что поймаем. Ну, интересно. Там у нас пожар какой-то. Наш прудик. Рыбачим на кормушки и простые удочки. Сейчас Паня зафинделит. Бульк. Наши удочки. Купили подкормку новую. Смотрим, что у нас получится сегодня. На карпа. А это на леща. Да, колокольчик будет звенеть. В прошлый раз у нас сорвало хорошо тут. Вместе с кормушкой улетела. Надеемся, что сейчас так же будет. Надеемся. Надеемся, что ничего не улетит. Да хоть что-нибудь бы поймать. Пожар. Ну, это там. Сидим. И тишина. Сережка удочку новую устанавливает. Крестюха тоже сидит. Кукует. Тишина. Короче, волны тут какие-то. Нифига ничего не видно, клюет, не клюет. И тишина. Даже ни одной этой поклевки не было. Красота. Ляпота. А рыба не клюет. Две маленькие рыбешки только поймали. Зато съездили, хорошо отдохнули. В следующий раз все равно что-нибудь поймаем. Ну, в следующий раз, значит, поймаем, да? Всем пока, до новых встреч. Это точно. Пока-пока.